Всем привет! А вы замечали, что в последнее время все чаще звонят из незнакомых номеров, и вы берете трубку, а там тишина? Или только сказали слово «Алло», звонок сразу же сбрасывается, и в ответ вам никто не перезванивает. На первый взгляд это кажется мелочью, но на самом деле это одна из самых распространенных мошеннических схем на сегодня. Сейчас я вам расскажу, что это за такие немые звонки, зачем их делают и как не попасть на крючок вот этих самых мошенников. Обязательно поддержите видео лайком, подпишитесь на канал и поделитесь с друзьями. Итак, что это за такие немые звонки? Это вызовы, во время которых вы не слышите собеседника, но это не случайность и не технический сбой. Это специальная проверка от мошенников, которые хотят узнать, номер активный ваш или нет. То есть ответите вы на звонок или нет. Это делается для того, чтобы если вы сказали «Алло», «Алло, кто это?», то они определяют для себя, что номер активный и добавляют вас в специальный список или могут добавить в свою базу для следующего обмана. Второе, это также делается для того, чтобы записать ваш голос. Любая ваша фраза, даже просто в ответ слово «Алло» может записаться, и с помощью искусственного интеллекта его можно сымитировать и использовать в схемах, например, для звонка вашим родственникам, якобы от вашего имени. Ну и третье, это выманивание обратного звонка. То есть вы услышали тишину, телефонный звонок сбросился, и вы думаете, кто это звонил. Большинство людей берут и набирают самостоятельно, чтобы узнать, кто же это все-таки позвонил мне. И в большинстве случаев после повторного звонка вы попадаете на какую-то платную услугу, которая списывает с вас все деньги с ваших счетов. Я вам дам несколько советов, что нужно делать, чтобы не попасться на такую уловку мошенников. Во-первых, если вам звонят из неизвестных номеров, просто не берите трубку. Это в основном могут быть какие-то необычные номера, какие-то международные или же с непонятными цифрами. Второй совет. Если вы все-таки взяли трубку и слышите тишину, то самостоятельно быстро сбрасывайте номер телефона. Не давайте времени мошеннику, чтобы он что-то записал. Третий совет – это не перезванивать самостоятельно на такие непонятные номера, особенно если это какие-то международные или незнакомые. Также посоветую нажать на вот этот номер, который вам высветился, зажать пальцем. И здесь будет такая строчка, такая функция, которая называется «Заблокировать» или «Сообщить о спаме». То есть поставить блокировку на вот этот номер, чтобы он больше вам не позвонил. Также рекомендую воспользоваться определенными функциями, которые находятся в самой вашей звонилке. Здесь нужно нажать на 3 точки, зайти в настройки и найти строчку под названием «ООН и спам». Вот, обращаю внимание, что в большинстве случаев здесь будет у вас все выключено. Вам нужно будет активировать, показывать идентификатор абонента и спам, распознавать телефоны компании и спам. И в то же время еще активировать один ползунок, фильтровать спам-вызовы. Вас больше не будут беспокоить подозрительные звонки. На самом деле эти функции работают не идеально, но, по крайней мере, они помогают в некоторых случаях определить, с какого региона, с какой страны звонят. Возможно, если это с крупной компанией, то будет также написана компания. Или же, если все-таки номер телефона где-то засветился как мошеннический, то 100% будет показано, что это спам-вызов.